Хочешь смыкать, знаешь, но знай, ничего не решает. Понимай, как хочешь и думай, как знаешь, но знай, ты ничего не решаешь. Ты только тренишься, создавая ты вокруг. Ему не ясно, кто враг, кто друг. Понимай, как хочешь, думай, как знаешь, но знай, ты ничего не решаешь. Ты только тренишься, создавая ты вокруг. Ему не ясно, кто враг, кто друг. Кто-то там в этом молодит плотно, опыт убеждает, как когда-то в ДНК строки. Главное, ты папином, кому по сердцу резанет, кому в голову, кому в старости придет, кому по-молодому. Один на один музыка, играй иероглиф алфавита. Бой не шуточный ман, она лупит пацаны, я принимаю удары, но перемотами слов вколачиваю свой ответ вслух. Нокдаун, кто-то падает вниз, фото вспышки и упорядоченный счет не встану. Соперник выйдет вперед, черед мой решать, где четко, где нечет. Кто вылечит, а кто подлечит, кто соскочит, а кто заточит меч вместе. Понимай, как хочешь, думай, как знаешь, но знай, ты ничего не решаешь. Ты только тренишься, создавая ты вокруг. Ему не ясно, кто враг, кто друг. Понимай, как хочешь, думай, как знаешь, но знай, ты ничего не решаешь. Ты только тренишься, создавая ты вокруг. Тебя поставят в стене и просто вскроют, но есть выход, решать вопросы без воли. Давай со мной на другую сторону, теперь поровну вороны клюют и будут плевать еще вечно. Поверьте, большинству больше подхватываться нечем. Кто новатор, кто толкает продукт, кто завтра тут оставит свой дух от добра. Ищи добра, наивно, брат, но правда для каждого своя, для каждого лица свои черты, для каждого черта отдельные внутри. Сложно колотить вялым кулаком во лбы, это для чья-то, слушай и молчи. И стой, подождите, не включайте нам пока что ничего. Ребята, всем привет! Я очень давно с вами со всеми не виделся и за ценный раз с вами поздоровался. Сейчас будет, короче, по приколу. Знаете, что такое фристайл? Я буду делать для вас прямо сейчас, короче, здесь и сейчас свежеиспеченный рыбачок, нормальный, на ходу. У нас, ну кто, наш жюри, да? Так что-то как-то слабо, да? Вам не по приколу, прям посмотри, как это происходит. Жюри. Любой человек из жюри, давайте мне тему. Любую. Жюри сказали? Мясо? Ну включайте минус первый там. Есть. Мясо, да, короче? Тимон, походу, пригласил. Под минус, да, под такое мясо. Знаешь, я правда люблю мясо очень. И когда с утра готовишь ты его, улетев прочь, не уйти никуда мне от тебя. Мясо твое, моя любимая. Ой, давай, иди сюда. Твои ляжечки такие уносят прямо в край, прямо в небеса. Твоя улыбка мила. Да, мясо пожарить было бы не сила. Всего лишь 40 секунд сказать все, что я хочу понять, хочу от вас узнать. И минус на конце уже, по-моему, о нет, да там минута. Передаю всем привет. Давай еще, еще, еще. Давай пожарим мясо с тобой хорошо. Давай прожарим, чтобы было наше без крови, чтобы все было четко, умножь втрое. Теперь, короче, раз уж тема за мясо зашла, хорошо, девочки, все вот девчачья, короче, половина зала, кричите какую-нибудь тему, кто-нибудь просто, ну громче всех, кто крикнет, то и будет читать. Что последнее сказали что-то? Что? Я слышала, там прокричали единорог. Ну это тогда сказку какую-нибудь надо, ну давайте.
Аплодисменты, аплодисменты, друзья. Единорог один стоит в поле, одни рога у него кого нет, что ли? Как понять, что же делать, как дальше жить? Это поле не пустое, там должен кто-то быть, должен быть тот, кто оседлает его и поедет за принцессой далеко. Кто вернется назад, а он будет служить, он будет верным другом и будет сторожить своим родом. Он будет колоть убийц, он будет ждать его, ведь этот принц он приручил и просто понял его, как брат брата, как братское плечо. Не остановить этот вихрь, я не буду скакать вдали. Единорог не тихий, теперь стал ручным. И я совсем вовсе, ведь принца нет и принцессы уже тоже. Теперь пацанята, да? Давай что-нибудь. Короче, давайте, пацанам, давай за дворы, короче. Ты побил в горле, пересыхает, руками. Ну а пока поддержим. Аплодисменты. Я не помню, какой там третий минус. Ну, за дворы, да, что ли? О, смотри. Я по району плавно качу в очках. Никто не знает, давно уже этот брак рассеян. Давай припахну зонтик с улицы бассейн. Прокатим мы по главной по линии на всем знакомо, как так не так. Туда-сюда, с мусончиком ништяк. Давай не покачайте в своих тазиках попроще, пацаны, и будет доволен райончик. Оу, припусти стекло, кто там такая идет? Цок-цок-цок-цок, привет. Давай прокатимся быстрее, все будет хорошо. Давай мы не плебеем, мы просто такие разные пацаны. Нам хорошо, мы отдыхаем здесь не одни. Со мной тот, но ты их знаешь. Давай поехали, мало с чего случайно. Еще не все. Все? Было сколько? Мы 3 отсчитали, да? Там еще есть 2. Можем одну, можем. Ну и что, следует? Давайте, ведущая. Какую тему предложить ведущая, раз она так уже активно участвует? Огурцы, вот тут мне подсказывают. Маринованные огурцы. Маринованные огурцы затрем вообще. Про что угодно. Огонь. Ну да, что-то про еду тогда, да? Есть 4-й минус, да, огонь уже, все. О, маринованные огурчики, Получай еще, сейчас настроюсь, подожди, бро, просто тяжело перейти от одного к другому, от девочек к огурцам маринованным. Ох, как несложно сейчас понять, как под этот минус надо про них прочитать, чтобы всем стало интересно, стало проще. Ну, в общем, огурцы можем прополощить, не может пройдем, не будем мы про них, особенно с утра, воскресенье. Ух, держи еще разочек. Ну, я знаю знакомо, ну что же делать, такая страна, такие законы, чтобы было отдыхать один нам день, и чтоб снимали свою ту старую тень. Они исчезают в полную, просто помни это. В общем, не получилось, наверное, про огурцы это. И последний, да? А последний я хочу просто прочитать, что мне хочется вам дать от себя конкретно, тоже фристайлом. Ну, последний давайте сделаем. Это все свободный микрофон идет, как участие, это так, для вас покайфовать. Улетай, да, давай, улетай, давай, понимай, скоро начнется мой май. Опять первое лето, где-то здесь, где нет никого, где нету этой страшной списи, где надо быть попроще, надо улыбаться, чтобы тебя принимали свои безобразные. И ты понимаешь, как грустно одному внутри в души, но я эту сцену найду, пускай широка, пускай идти далеко. Я сделаю пару шагов и буду продолжать, бро, не остановлюсь никогда, даже если один на один. Я и музыка как зачитал, как достать сейчас вначале, но я не против, чтобы выйти покачать. Быть
может головами, может быть руками. У каждого свои глаза, свои пальцы. Так что делай. Спасибо вам, ребята, всем большое. Это отличный фестиваль, и все красавчики. На Давайте. сцене был Саймон, спасибо большое. А у меня такой вопрос к зрительному залу. Кто знает, кто является самым известным рэпером?